Насколько суммарно оценивался составляющая, предполагаемый новый тариф будет выше предыдущего, так если по процентам отношения? полтора. И в абсолютных цифрах, может быть удобнее дать информацию именно по цифрам? я на руках. Давайте так, потому что, ну, в принципе, я квалифицируюсь на вопрос Юрия Ивановича. У вас будет дополнение по цифрам или по механизму завершения? Значит, мы потом после ответов Сергея Антоновича, мы э, услу... С -с слушаем кого? Да. Э, Самого... При на... да. не необходимости, да, да. необходимости Сергея Ивановича и Владимира Николаевича, да, уважаемые Владимир Николаевич. депутаты Ростового Совета. Значит, давайте так, вы сейчас даете цифры по предложенным расчетным тарифам. Уделено насколько и в абсолютном цифре. прошу эту информацию. Давай. В разрезе составляющих тарифа или в целом? Или в разрезе домов? Каком? Что, что, хотите услышать? Ну, проверяйте. Да, услышать. Значит, здесь мы будем в территории. Пробирание по продуктовой территории. Старом тарифе удельный вес статьи 22,8%. В новом тарифе 25,4% будет составлять. Рост. абсолютный 161 371 гривна в месяц. В процентах? В процентах 57%. Да, понятно. Дальше. техничное обслуживание нефти Было 5,6, стало 5,9, то есть практически то же самое. Рост 49% на 33 894 в месяц. Техническое обслуживание внутрикосмотровых систем тепловодопостачания и канализации. Ну, ну, посмотрели, значит, посмотрите, ликвидация аварий в добавочка маленькая, просто это Было Это 14% стало 19. Вот 86%, 154, 405 видим ежемесячно. Терроризация и дезинфекция минус 6% по новым статьям, одного И канала было 1,9% вес статьи, стал 2,1%, 61% роста, 14,150 месяца в месяц, ремонт. Было 496 тысяч по году, то есть месячные затраты, и составляло 40% тарифа, теперь у нас 646 тысяч, 37 процентов вес статьи в тарифе, 150 тысяч роста расходов ежемесячно подготовка, закупка э, целевой смеси. Ну, Может меньше 1% и дальше ну, фактически не изгружаться. Освещение без загального користувания минус 7 и, наверное, того, 15, сказал. минус 15, как он сказал. это больше 10 тысяч в месяц. 100 тысяч поводов в экономии. Ну и тех садей, которых не было. Вот то, что, то, что я не озвучивал, а вот сейчас допустил. По настоянию Сергей Иванович Костюка, начальника управления жилищно-коммунального хозяйства, учитывая звернение жителей одноэтажных однопороховых будинков. И то, что мы не опубликовали на сайте городского совета, мы сегодня к вам на обсуждение принесли дополнение, задней предлагаем пополнить. Это дополнительно расходной статьей вывезения легких входов, что море, в будинку, дают сутки централизованного доспечания для канализации, завивается на в к ямах. Ну, честно говоря, у меня рука я не поднимается, я его даже не озвучу. Почему? Потому что всего таких дней тому у нас 86. Они мало метражные, они мало заселенные. И каждый житель по нормативу установленному, 0,7 куба каждый месяц в эту яму якобы отдает отход. Получается на квартиру возле 80 гривен это 2 рубля только по этой статье. И я не знаю, если мы ее озвучим, то как это... Хотя эту услугу выполняет фотосеть, она сегодня выполняет они определены выконавцы на этой послуге, выполняют ее по заявкам, которые иногда есть, иногда нет. А иногда стоит, никому не нужный этот туалет, общественного пользования. сына и... Кстати, мне антисанитарию и Еще есть такие одночасные дома, у которых вообще нету э, санузлов э,